Русская народная сказка «Курочка Ряба». Жили-были дед да баба, и была у них курочка Ряба. Снесла курочка яичко, да непростое, золотое. Дед бил, не разбил, баба била, не разбила. А мышка бежала, хвостиком махнула, яичко упало и разбилось. Плачет дед, плачет баба, а курочка кудахчет. Не плачь, дед, не плачь, баба. Я снесу вам новое яичко, не золотое, простое.